4 апреля 1866 года член Тайного революционного общества Дмитрий Каракозов выстрелил в императора Александра II. Покушение было неудачным. Тем не менее, оно имело губительные последствия. Следуя примеру Каракозова, сотни молодых людей вышли на тропу террора во имя светлой идеи пробуждения народа для социальной революции. К началу XX века волна революционного насилия докатилась и до тихого губернского города Уфы. На вольных просторах Башкортостана крепостное рабство не получило серьезного развития. Башкиры и казаки составляли служилое сословие. Крестьянство Уфимской губернии в большинстве своем было государственным. В городах жило зажиточное купечество, привыкшее во всем полагаться на свой страх и риск. Все это, с одной стороны, обеспечивало независимый характер обитателей Башкирского края. С другой стороны, население южноуральских заводов Белорецка, Сима, Миньяра, Златоуста очень легко усваивало социальные теории, предлагавшиеся им агитаторами социалистических партий. Таким образом, в начале 20 века на Южном Урале витал дух крамолы и протеста. Власть сознательно не давала говорить, власть сознательно старалась в рамках самодержавия удержать, в рамках формулы Петра I. Власть дана Богом, и царь отчитывается только перед Богом. Все. До 1906 года, Петра I формула. 6 мая 1903 года империю облетело сенсационное известие. Еще одно злодеяние той гнусной шайки, которая хочет воскресить на Руси мрачные времена, предшествовавшие началу 1881 года. Убит уфимский губернатор Николай Богданович. Цель все та же – запугать общество и правительство и побудить последнее к уступчивости перед требованием революционной крамолы. Московские ведомости. От 6 мая 1903 года. О воскрешении каких мрачных времен говорит московское издание? Речь идет об эпохе борьбы организации «Народная воля» с царизмом, целью которой было освобождение крестьянства от социального неравенства. Организация «Народная воля» возникла в 1879 году. Одним из основных ее методов стал террор как средство принуждения правительства к реформам. В 1880 году Степан Халтурин устроил взрыв в Зимнем дворце, убив целый взвод солдат охраны, но не царя, которому предназначался взрыв. Этому предшествовали другие теракты: покушение на питерского градоначальника Требова, шефа жандармов Мезенцева, харьковского губернатора Кропоткина и многих других. Политика касается всех. Неважно какого-то слоя, какого сословия, какой конфессии, политика касается всех. Раз дело касается всех, обсуждать должны все. Раз не было возможности обсуждения политических проблем, то люди стали искать, а как найти выход в политику. Вот родилась эта идея. Правительство с народом не связано, правительство мы, группа интеллигентов, свергаем, власть меняется, власть становится народной, все будет хорошо. Общество охватила паника, а власть дрогнула. Царь согласился на введение в России представительного органа при Государственном Совете, который мог стать зародышем парламента. Но за 3 дня до подписания проекта царь был убит боевиками народной воли. Наконец-то народовольцы достигли своей цели. Царь убит. Но вскоре выяснилось, что ничего не изменилось. Народ и не думал восставать. Поразило всех другое. В числе осужденных по этому делу оказалась Софья Перовская, дочь петербургского губернатора Льва Перовского. Лев Толстой назвал ее идейной Жанной д'Арк. Она была повешена вместе со своим гражданским мужем, террористом Желябовым. Ими восхищалось все общество. Достоевский эту фальшь видел, но вместе с фальшью, вместе с пеной он старался выплеснуть и главное противоречие внутри страны. Революция или реформа, революция или стагнация. Правительство выбрало стагнацию,
и только под давлением реформы. А общество, с которым диалога не получалось, остался только выбор один. Во всем мире известно. Революция. В ответ на террор начался период реакции. Тысячи народовольцев были казнены, замучены в застенках и заточены в тюрьмы. Это было похоже на тушение пожара с помощью бензина. На место одного повешенного террориста вставали 10 новых. Героический образ народовольца, презирающего смерть, с улыбкой, восходящего на эшафот, стал образцом для подражания новому поколению россиян. С 1874 по 1878 годы царизм обрушил на мирных пропагандистов шквал репрессий. До 8 тысяч арестованных только в 1874 году. Когда человеку, хотящему говорить, зажимают рот, то этим самым развязывают руки. Так объяснил переход народников от пропаганды к террору один из лидеров народной воли Александр Михайлов. Психологически, русские террористы были такими же смертниками-шахидами наших дней. Они с радостью принимали смерть во имя своей идеи. Достоевский, сам прошедший начальный этап этой борьбы, потом уже почувствовал, что да, во всем мире революция связана с жертвами. Все это опрокинул в бесов, бесовщину и так далее. То, чем сегодня пользуются те, кто против обсуждения, против реального обсуждения, против реального решения проблем. Они Достоевским прикрываются. Хотя Достоевский, конечно, глубже намного. После разгрома народной воли установилось кратковременное затишье, которое было прервано в начале 20 века. Екатерина Брешко-Брешковская по прозвищу «Бабушка русской революции» совместно с Виктором Черновым и Гершем Гершуни и другими основала новую партию социалистов-революционеров, коротко эсеры, а главное – ее боевую организацию. Партия эсеров была создана в 1902 году. Радикальная часть эсеров практиковала политический террор. 1901 год. Убийство министра просвещения Боголепова. 1902 год. Убийство министра внутренних дел Сипягина. 1903 год. Убийство уфимского губернатора Богдановича. Николай Модестович Богданович, уфимский губернатор, просто совершенно безвинная жертва, скорее всего. Такое впечатление производит, что как-то случайно, какие-то сказки придумали, что он махнул платком, что называется, с похмелья предыдущей, после карточной игры ночной и все прочее, но... Поводом для убийства Богдановича послужил расстрел в марте 1903 года рабочих Златоустовского завода, протестовавших против уменьшения их жалования. И разъяренный Богданович предупредил, что если рабочие с площади не уберутся, он отдаст приказ на применение военной силы. Если огромная площадь, если тысячи рабочих, пришедшие с детьми, одна из работниц, муж которой был как уполномоченный арестован, бросила двоих детей к ногам офицера. Раз забрали мужа, забирайте их. И надавал ему пощечин. Вот в условиях таких губернатор делает взмах платком, сигнал для офицеров, сдается команда офицерская открыть огонь, и не вверх, а сразу по толпе. Было дано 4 залпа. Стреляли прямо в толпу, даже вдогонку убегавшим. На месте пало более 30 человек. Кровь товарищей вопиет об отомщении. Будем ковать мечи, и мы заставим тиранов дать нам полный отчет за каждую каплю рабочей крови. Информационный лист социал-демократов и эсеров. Весь сыр-бор разгорелся из-за пустячного, казалось бы, повода – введения расчетных книжек. Однако для рабочих это нововведение не казалось пустяком. Мелочная регламентация работы вела к потерям в заработной плате и, соответственно, к обогащению работодателей. Тогдашний рабочий класс был гораздо смелее нынешнего. Иначе бы они не решились на столкновение с полицией, которое закончилось известной в истории Златоустовской бойней. Источники говорят о том, что он вышел к народу поговорить, как, что называется, душевно побеседовать с толпой. Помните в «Докторе Живаго» аналогичный эпизод? Чуть оступился человек, солдата, и добили просто человека. Вот то же самое произошло. Какой-то провокатор в обязательном порядке. И были сведения, что даже стреляли из толпы
сторону губернатора. Партия эсеров выносит Богдановичу смертный приговор. Исполняет приговор уфимский рабочий железнодорожник и эсеровский боевик Егор Дулебов. В 4 часа дня 6 мая 1904 года уфимский губернатор прогуливался по Ушаковскому парку. Ныне это парк имени Александра Матросова. И вдруг к нему подходят двое, передают какой-то пакет. В этом пакете был у него приговор организации эсеров, что он приговорен к смерти. И второй человек, которым был Егор Дулебов как раз, стреляет в него. Подбегает сторож что-то, на него нацеливает пистолет, он, разумеется, пятится, ничем помочь не может. Губернатор умирает тут же на месте. На месте убийства губернатора была воздвигнута Никольская часовня на крови. В следующем, 1904 году, другой боевик, приятель Дулебова, также уфимский рабочий Егор Сазонов, убивает министра внутренних дел Российской империи Плеве. Лошадь кучера министр разносит бомбы, он остается живой. И всю оставшуюся жизнь этот богобоязненный человек, увидев, что произошло, увидев, что в стране не изменилось вместо Василия Константиновича Плеве, другой стал, но тоже царский министр, он начинает переживать, что это за способ такой борьбы. Почему приходится прибегать к террористическим способам? Его формулировка – это «я виноват, Господи». То есть никто виноват, а он вот ошибочное решение принял. Егор Сазонов, несмотря на свое запоздалое раскаяние, становится живой иконой партии эсеров и апостолом революционного террора. Его подвиг вдохновляет других. В 1905 году Иван Каляев взрывает бомбой генерал-губернатора Москвы великого князя Сергея Александровича. В том же году убийство московского градоначальника графа Павла Шувалова, 1906 год, убийство тамбовского губернатора Павла Слепцова, самарского губернатора Ивана Блока, симбирского губернатора Константина Старынкевича, акмолинского губернатора Николая Литвинова, командующего Черноморским флотом адмирала Григория Чухнина. 1907 год. Убийство петербургского градоначальника фон Лауница, пензенского губернатора Сергея Александровского. Власти страны пребывают в ужасе. Ни один чиновник и даже сам царь не уверен в том, что доживет до завтрашнего дня. Однако охранное отделение имеет свои уши в лице самого Азефа, главаря эсеровских боевиков. Провокатором он оказался талантливым, поэтому он рос и внутри революционного движения, ему все удавалось, его же полиция покрывала, и перед полицией он рос. Все, что планировали, все сбывалось. И вы можете себе представить, это же ведь не моя выдумка, а документальная. Прежде чем царь выезжал из Петербурга в Крым, в Ливадию, в свой дворец, он должен был спросить у министра: проезд свободный? Министр спрашивал, он же в этом лице, начальник департамента в одном лице, он же руководитель охранного отделения, он спрашивал Азефа: царь, глава государства, доедет до Крыма без взрыва? Плеве стал разменной монетой в игре, затеянной охранным отделением. Для спасения среди террористов репутации своего высокопоставленного агента Азефа охранка отдала им на заклание министра внутренних дел. Егор Сазонов был всего пешкой в этой циничной и бессовестной провокации. В данном случае царское охранное отделение не то что перестаралось, а оно полностью потеряло чувство меры. И уже нельзя было различить, где начинается охранное отделение и где заканчивается боевая организация эсеров. В революционной партии были буквально нашпигованы двойными агентами. И эти агенты, которые на жаргоне разведки называли герцогами, которые то есть служили и тем, и этим, ведь надо понимать, что эти агенты тоже не модели, это живые люди. И не только их используют, но и они используют. В частности, тот же Азеф, он, естественно, не во всех своих операциях отчитывался отделению, он не мог, например, отчитаться в операции по ликвидации Плеве. Оно как бы произошло якобы без его участия, хотя совершенно понятно, что при той структуре, которую создал Азеф, без его участия ликвидация Плеве произойти не могла.
А он, тем не менее, после ликвидации продолжает работать на царскую контрразведку. Кадет Маклаков, выступая в Думе, говорил в 1909 году: «Правительство в плену у охранников. У него, охранного отделения, политика определенная – раздражать общество, возмущать общество, бороться с обществом, наконец, как венец всего этого, поддерживать атмосферу беззакония и произвола». Атмосфера беззакония и произвола нужна была охранке для того, чтобы получить чрезвычайные полномочия и безнаказанно расправляться со всеми неугодными. Самодержавие висело на волоске от гибели. В целях спасения монархии от неминуемого падения охранному отделению показалось возможным создать систему управляемого революционного подполья с помощью разветвленной сети провокаторов типа Азефа. Но это была наивная идея, ибо палка всегда бывает о двух концах. Всю правоохранительную систему Российской империи охватило разложение, ибо нельзя одновременно служить и Богу, и дьяволу. На слушаниях по делу Азефа в Госдуме выясняется, что в Твери окружной суд судит за убийство агента губернского жандармского управления, а подсудимый оказывается агентом охранного отделения. В Екатеринославе обливают серной кислотой помощника полицейского надзирателя, а подсудимый заявляет, что служит там же по специальности провокатора. Это несколько напоминает, только уже в масштабах всего, так сказать, правящего слоя, к сожалению, нынешнюю ситуацию. Когда уже теряется грань между провокацией и реальностью, между игрой и действительностью. Когда наступает то, что даже уже настоящие ученые называют шизофренизацией власти, которая, естественно, распространяется и на силовые структуры. Эта игра, она делает так, что играющие теряют последнюю систему координат, которая у них есть. Вот. То есть структура, которая, казалось бы, ей самой кажется, что она опутала революционное движение полностью, сама может тут же, когда им выгодно, уже в рамках личной выгоды, перейти на сторону этого движения, как во время февраля и произошло. Пиком успеха террористов стало убийство премьер-министра России Столыпина. Всего же в период с 1901 по 1911 годы боевики убили и ранили 17 тысяч человек, из которых едва ли не половину составляли случайные жертвы террора. Народовольцы, а затем их идейные преемники эсеры, хотели освободить народ от власти природного самодержца. Себя они видели в роли библейского Моисея, выведшего евреев из египетского плена. Ирония истории заключалась в том, что сам-то народ не желал этого освобождения. Вера революционеров в идею была мистической. Иван Каляев, убийца великого князя Сергея Александровича, сформулировал свою почти религиозную концепцию, согласно которой смерть на эшафоте – это мистический брак с идеей. Момент ожидания неминуемой смерти после теракта есть высшее наслаждение жизни. Только тут узнаешь всю красоту, всю силу идеи, пишет Каляев. Весь развернешься, расцветешь и умрешь в полном цвете, как колос созревший. Революция дала мне счастье, которое выше жизни. И вы понимаете, что моя смерть – это лишь слабая моя благодарность ей. Я считаю свою смерть последним протестом против мира крови и слез. Чем не религиозная идея о Царстве Божьем? Только вместо Бога стоит революция. Достоевский осудил то, что, в общем-то, во все времена у людей было. Это порок, который называется гордыней, если по-церковному говорить. Мы тоже вот посмотрели за последние 20 лет. Разные были у нас тоже, для которых страна ничто. Главное вот я и главное моя вот какая-то идея. Боевая организация эсеров напоминает террористическую организацию современности Аль-Каиду. Но будущее Аль-Каиды от нас скрыто. Зато история другой организации мусульманского Востока хорошо известна специалистам. Она подтверждает истину, что все новое – это хорошо забытое старое. В конце XI века в Иране, завоеванном турками-сельджуками, некто Хасан ибн Саббах, приверженец крайнего шиитского течения исмаилитов, создал тайный орден убийц.
Орден убийц или ассасинов был боевой организацией исмаилитского государства фатимидов, основанного в X веке в Египте. Пройдя изощренную психологическую и военную подготовку, фидаи, так именовались рядовые боевики-смертники, становились безотказным оружием в руках своих руководителей. Убийство, как правило, совершалось совершенно открыто. Причем фидай, что в переводе с арабского значит «жертвующий жизнью», с восторгом принимал мучительную смерть. Все это производило потрясающее впечатление на очевидцев, и вскоре весь мусульманский Восток и даже Европа трепетала при упоминании шейха горы, официального титула главы ордена ассасинов-убийц. По приказу шейха горы был убит сульджукский султан Малик Шах, а также столб империи визирь Низам ал-Мульк, после чего держава сульджуков развалилась на части. От рук фидаев был убит вождь крестоносцев, иерусалимский король Конрад Монферратский, а число убитых ими эмиров, герцогов, графов, мусульманских кадиев и военачальников не поддается подсчету. Многие европейские и восточные правители платили всемогущему шейху горы дань, чтобы тот оставил их в покое. Члены ордена проходили несколько ступеней посвящения. На первой неофит давал клятву молчания и повиновения. На второй учили, что Коран не нужно понимать буквально. На третьей нормы шариата объявлялись обязательными только для глупцов и невежд. На следующих ступенях посвящения религия вообще объявлялась формальностью, обязательной только для черни, выше которой стоит философия избранных. Таким образом, орден представлял собой иерархическую систему, в которой циники-руководители использовали в своих нередко корыстных целях фанатиков нижнего уровня. Прозрение Егора Сазонова наступило тогда, когда стало известно, что его руководитель и наставник Евно Азеф оказался агентом охранки, работавшим на министра внутренних дел Плеве. Выходило, Скорпион ужалил самого себя, а жалом был он, Егор Сазонов. Честнейший, бескорыстнейший Егор Сергеевич Сазонов участвует в роли убийцы. Первая заповедь для радиозного человека – не убей, убивает. Это его глубоко верующего человека карало, внутри казнило, грела душа, видимо. А вторая причина его личной вот такой трагедии в конце жизни – то, что лидер боевой группы, которому беспредельно верил, задание которого выполнял, оказался разоблаченным в 1909 году как провокатор полиции. Это его просто из глубин потрясло. Не видя смысла в дальнейшем существовании и желая привлечь внимание к проблеме политзаключенных, Егор Сазонов, находившийся на каторге в Забайкалье, 10 декабря 1910 года принимает яд. Через 7 лет его тело перевозят в Уфу, где вторично погребают на Сергиевском кладбище города. Сазонов умер в Зерентуйской каторжной тюрьме. И когда прошла февральская революция 1917 года, то местные эсеры, Уфимский комитет партии эсеров, они обратились к местным властям с просьбой перевести тело из Сибири. Местные власти ответили, что с разрешением надо обращаться к Временному правительству, и министр юстиции Кернский согласие такое дал. И младший брат Егора Сергеевича Сазонова выехал туда, в Зерентуй, и вывез. В мае 1917 года тело было торжественно перезахоронено. Прошли огромные митинги на Вокзальной площади, по городу, и вот перезахоронение произошло. А какова была судьба другого уфимского террориста Егора Дулебова, застрелившего губернатора Богдановича? Как пишет Борис Савенков в книге «Воспоминания террориста», Дулебов помешался рассудком, находясь в заточении в Петропавловской крепости. Идя на убийство Богдановича, он не сомневался в том, что будет арестован и казнен. Однако вместо вожделенного эшафота встретил смерть в состоянии безумия. Когда человеку, хотящему говорить, зажимает рот, то этим самым развязывает руки, говорил один из лидеров народной воли.
Нежелание понять эту простую истину привело семью Романовых в подвал Ипатьевского дома в Екатеринбурге, а Российскую империю на свалку истории. Но ведь и пламенные уфимские юноши Егор Сазонов и Егор Дулебов кончили весьма плачевно, ведь революция, подобно Сатурну, пожирает своих детей.